Я знаю. А можно мне вот такой вот, поскольку вы с другой стороны, мне вот один такой вопрос интересует. очень интересно. Только что, я когда вот с женой ругался. Вот в Отечественную войну говорили, мне большинство, когда шли солдаты в атаку, говорят, за Сталина. Некоторые говорили, за Родину. Вот если бы вы попали на линию фронта, за кого вы бы вы кричали? За Сталина или за Путина? за Родину, за Российскую Федерацию, либо за Путина? Вы имеете ну, в виду нынешний момент? Да, или... не, не, ну, я же В 41-м Нет, вы смотрите, в 41-м, 45-м говорили за Сталина. Некоторые говорили за, за Родину. За Родину, за Сталина. Да, а вот вы как бы сейчас говорили, только не вместе, братишка. Либо за Российскую Федерацию, либо за Путина. За Россию я бы кричал. За Россию, да. Или за Российскую Федерацию. А это одно и то же? Да, Это да, равнозначное да. название. Да, ну это если там Конституция какая. Просто Российская есть? Федерация более кричать, когда идешь в атаку, ага. это слишком. Да, да. Это... Ну можно говорить за Россию будет короче. тоже можно говорить как бы короче за федерацию. Ну за вы выкричите? Вы ну, ну зачем ты обижаешь самость? Я сказал за федерацию. Я же говорю Надо, за вы кричите. Ну то подожди, ну подожди. же европейцы. Ну, ну подожди, у нас Украина не федерация. Ну, зачем я буду ждать? Я Но, не, не буду ты, ждать. Да я, я сказал, что понял, я что я сказал. Ну я ж понял, ну ты ж, ты ж, ж, ты, опи... тебе... ну, ты ж попался опять. Украина же не федерация. Но что ну, Украина не федерация, а Российская Федерация есть федерация. Ну, я же говорю, просто... А, да ясно, что ты тебя все-таки на половые члены, на, на мужиков нелегкого... Я понял. Ну, скажи мне тогда, вот какие успехи сделала Российская Федерация за 773 дня, какие доблестные успехи и какие были планы? Все идет по плану. Я все, все идет по плану. по плану. Какой был план? Ну, я же не из генерального штаба. Был бы я из генерального штаба, я бы тебе сказал... Не, ну вот смотри, а почему у вас в Российской Федерации нету плана? У нас, например, как в Украине, есть план. Освободить все территории на стан 91-го года. И защищать землю, территорию Украины. И освободить нас на 91 год. У нас план есть. А почему вы такое большое государство у вас права нет? Вы Путина слушали 22? -го. Ну, он же тоже он же тоже. Он сказал, 22 февраля, он 22 или 24, он сказал 24 -го февраля, 22 -го года. 22 -го, Он сказал, денацификация, демилитаризация и освобождение Донецкой и Луганской области, правильно? И выйти, и, и выйти к административным границам. И, правильно? И мы идем, и мы и не, идем. Ну, ну, и я ж, ну, подождите, подождите. Ну я ж, ну, вы, вы, вы видите, я так... же этот... не, ну я почти... Ну, мы идем, мы Не, ну не ж, куда вы идете? Вы меня спросили, Такой какой я хочу... план. Я... я... вам говорю, вот... Ну давай, ну план, я ж продолжу, вы ну вы ж меня... Да, план. да, ну вы сказали по плану, я ж другое уже хочу спросить. Вы как-то опаздываете. Вы, наверное, старым, э, вот это, старой программой пользуйтесь. Вот, он сказал, да, да, да. и выйти к административным границам. То есть освобождение а дани... к границам. Административным. Он сказал, да я... Ну давайте, ну что вы мне прививаете? Нет, я хочу уточнить, чем граница? Ну можно я продолжу? Нет. Я повторю. Нет, нет, нет. Я уточняю. Ну, чем я... Граница? Давайте, я еще... давайте я еще раз повторю. Нет, нет, нет. Я уточняю, вы сказали, Ну я же, ну, я же отвечаю вам. Ну вы? Он сказал, денацификация, демилитаризация и освобождение Донецкой и Луганской области и выйти к административным границам. Не, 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 область, а республика. Вы врете. Ну пускай республика, хорошо. Ну зачем вы врете? И вы, ну, освобождение Донецкой и Луганской области. Народных республик да, ну может, ну может, быть. И вот скажите, народных республик. народная Хорошо. И, и мы его нет, нет, мы... нет. Что нет? Нет, вы скажите, народных республик. А я не помню, он это говорил или нет. Нет, нет, нет. А вы, вы, скажите, народных дайте, Если, если вот, вы вот... нашего этого, светлейшего, надо так я, его. Я, на я, нет, он сказал в области. Не-не-не, он сказал республика. Да только скажите, нет, Донецкая Луганская. Нет, я не могу, нет, не могу, потому что я слышал вам. Нет, нет, нет. нет. А да не пойдем с вами да дальше, ладно? пока нет. вы не скажете, как было на самом деле. Э, я не помню, как было на самом деле. Если ну, можно... Тогда мы с вами дальше не пойдем. Нет, пойдем. Нет. Так я ж дальше за вас. Я же говорю, не но пойдем так не мы я дальше. я же дальше, ну уже мы, мы бросим. Ну, я же ну, сказал ну, вам, что? мы дальше не пойдем. Ну почему? Пока вы не скажете, как было а не в Советской и Луганских народных республик. Скажите, и мы пойдем дальше. Нет, он и так не говорил. Ну, не говорил, не говорил. Пока мы дальше с но, вами но, не пойдем. Но и дальше вы потому с вами... что вы лжете. Да, да, ну, ну, ну же понимаете, что С уже, этим да. человеком? Да, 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 да. Лгуном. я да, не хочу... Да, ну, уж я знаю, это не Скилуанский. Я не слышал, таких республик не знаю.